Всем привет, дорогие друзья! Добро пожаловать на мой канал. И сегодня намечается радиовылазка. Правда, сейчас я попозже кое-кого человека вам покажу, кое-какого. Вот, в общем, сегодня радиовылазка. Вот, с щепочницей. Я уже говорил про щепочницу в прошлом видосе. Вот, кто не знает, что такое щепочница, это такая маленькая печка. Ну, увидите, сегодня мы будем жарить сосиски. А с кем будем жарить сосиски? Вот с таким человеком. Это его первая радиовылазка. Ну-ка, Михалыч. Михалыч. Ты у меня, кстати, записан в этом телефоне, ну, Миша. Я себя Дмитрий. Ну, просто я тебя так записал, не знаю. Вот. Богдана сегодня нет. С нами он в этом. Спорт у него, все дела, я его звал. Вот. Было бы круто, если бы, конечно, втроем мы куда-нибудь сходили бы вот так вот. Но сегодня, в общем, у нас не просто будет поедание дошика, как, ну, лапши, помните, да, мы с Богданом там брали с собой санджин. А текст тоже записано, что ли? Че текст? От себя. Я настоящий на видео. Какой текст? Нет, просто, типа, ты как бы в третий раз говоришь. Ну у меня просто, знаешь, как сказать, в общем, история такая, то что я уже пытался записывать там видео, у меня не получилось, потому что у меня, в общем, флешка, у меня там столько видеоматериала пришлось удалять. Вот, не знаю, просто я всегда так говорю, не знаю. У меня уже забито в микросхеме моей. Так что вот так вот. Ну что, тоже что-нибудь скажи. У тебя первая радиовылазка, наверное, охренеешь, да, наверное, от переговоров там. Все. Все, записывай? Да, Михалыч в роли оператора. Все, я оператор. Ну вот только знаешь, Как? вот эти видишь, стерео здесь вот эти Ну. вот. Это микрофон, только не трогай. А, подожди. И здесь, короче, вот это тоже микрофон. Это не микрофон, ты еще светодиод. Нет, вот. Подожди, смотри. светодиод, вот микрофон. Вот светодиод, а вот здесь микрофоны над ним. Видишь, стерео. Их-то не трогай особо. Окей, все. Все. Да, подожди, я вот так буду записывать, так нормально? Так с кайфом, прям настоящий Всё. блогер. Да. Первым делом самолеты. Ну а девушки потом. Ой, все. Уже выехали, что ли, за нами? Мы еще не успели, бля, ничего пожечь толком, уже выехали за нами. Так. Богдан, если смотришь этот видос, привет тебе большой. Богдан, здорово. Здорово, да, это Михалыч. Можно я тебе Михалыч буду называть? Я Дмитрич. Ну, пожалуйста. Называй Дмитрич. Дмитрич. Да. Ну я уже привык к Михалыч, да? Мишаня тогда. Ну, Включай. следующее. Понял. Столик. Давай. Ой, стулик. Столик. Следующее. ББК. Барбекю решеточка. Я надеюсь, что все хорошо будет. Тут самое главное это хорошо поджечь все. Так. Вот она щепочница. Все, В смысле, это вся щепеть? Ну, типа, она собирается, разрушается. Это маленькая. Ну, здесь, конечно, костер такой нельзя это Ну, понятно. разжигать. А это маленькая щепочница безобидная. Куда ее можно? Упала. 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 Так, все. Здесь инструкция есть. Да да чё? Подожди, поставь под что-нибудь. Подожди, вот сок, может, гон на сок? Все, давай тогда сюда Вот куда-нибудь щепочница, да, сюда. Давай ее на грязь, как раз здесь нету толком этих. Окей, да, давай. Чтоб ничего не поджечь. Грязь подожжем. Так. Разучился. Нет, да здесь ничего сложного так как такового нет. Вот. Не, погодка сейчас атмосферная, но все же я думал, что будет солнце. Мы на солнце будем здесь загорать. Загорать в 10 градусов, самое то. Само то. Вот, здесь снимай сюда ближе. Вот поддувало. Вот, то есть все здесь аккуратненько. Вот, все мы, конечно, с собой обязательно выкинем. Так, это вот прикольно, да? Я уже есть хочу на самом деле уже. А ты что дома ел? Да ты тоже так. Не, просто на природе, знаешь, это. Да, аппетит Да. Все. Это реально маленькая. Но она прикольная зато. Ну да. Оп, все. Теперь искать щепки. Давай тогда теперь. Я Давайте я эти сниму, давай, я хочу, чтобы ты как-то тоже посодействовал. А что, вот щепки, раз. Ну это, знаешь, это, да, просто клади туда. Наломаем и нормально. Наломаем, да. И все. Смотри, как она симпатично выглядит. Вот ты смотри, ты ломай и клади сюда просто. Все, то есть. Подожди, я думал... Нет. Внизу это просто это. Ну там и пепел будет, да, это поддувало вот эти вот, где вот это решето. Подожди, мне неудобно. Давай я штатив поставлю. Да, как мы сейчас тут это. Давай, вдвоем будем. Все, пошла запись, давай. Так, сейчас. Ну, мы сейчас понемножку будем еще подкидывать сюда потом. Будем... Знаешь как, где у тебя бумага для розы? Я возьму, да?
А? Я просто своим навесил подкинул. А, ну, Ну, у тебя тут задача. так а что? Куда их еще девать? Спички, да? Да. Все, правильно. У тебя реально спичек не было? Косинус. Да, бери, подноси, пошли. В общем, все. Прикол в том, что Мишаня подогнал тетрадные листы. С какого у тебя класса? А я что знаю, у меня все вместе навалено. Все, аккуратненько тогда. Сейчас тогда будем поджигать. Вот. Давай. Сейчас меня поджигатель, конечно. Так, надо... Ты снизу пожигай, вот отсюда, допустим. Да, здесь же. Я просто человек, я не пользовался печечками всякими такими ни раз. Я мангал только поджигал. Я помню один раз, короче, мы с пацанами мангал разжигали. Я на него упал. Нет, я серьезно говорю. Победа? Победа. Но он, благо, вроде не включенный. Нет, это не то, что Не включенный мангал. включенный, да. Забыли включить мангал. Мясо не я разогрел. думаю, сейчас мы Ты из двух хочешь? хотя бы, да, по-жесткому. Подожди, тут нужно, короче, может, гол поставим камеру и типа вдвоем, чтобы от ветра защитить. Я руками буду прикрывать. Давай. Все, давай. Ура! С горем пополам. Все. Что, давай тогда показывать сосиски. Да, попробуй. Есть такие. А, нужно в камеру показать, да? Да. А, нет, это реклама. Или нет? Да какие без разницы. Ладно. Вот такие детские взял сосиски. Да. И еще какие-то гостовские. Вот. Мишаня Да, взял всё. сосиски. Где? У нас сейчас вся бумага выберет. Дима, а вы что-то деревяшки не Деревяшки, да. Знаешь, это видео я назову, как не нужно ходить в поход. Да. Все, а, кстати, вон деревяшки горят. Это горят, нужно Всё. быстрее подкидывать. Давай, знаешь, я Горят. шишечки возьму, шишечки. Так. Ну они Зачем? Оно не вкусно будет. наоборот. Шишками? Наоборот, да. Оно со сном будет. Не, я лайфхаки знаю. Про шишечки. Я уже хотел сделать самодельную горелку из шишек одно время. Самодельная горелка. Да. Что такое? Такая вещь, реально. Может быть, с иголочкой. Ну хотя. Сейчас. Так у нас хорошо все эффектно. Ага, еще подухло. Да, и всё. Быстрее бумагу. Где бумага? Быстрее бумагу. Быстрее, она сейчас подухнет. Она подухнет. В общем, с горем пополам у нас Нет, вроде это щас как горит и все. бумага вроде как начинает гореть. Да все сейчас горело. Я не знаю, это видео я, наверное, назову, как не нужно ходить в походы. Но если даже не получится сосиски разжечь, хотя бы немножко радио, да, послушаем, покайфуем. Вот. В следующий раз, потому что здесь ветроган, все сырое. Это, конечно, нужно было учитывать. Но хоть как-то сейчас попробуем, хотя бы Смотри. угли сделать. Внизу горит. Горит? Да, внизу О, разгорелось. кстати, да, там же все. Ура! Ура, просто, знаете, как бальзам на душу. Я уже накидал так, я уже здесь и так, и сяк, и вообще, как мы тут только ничего не делали. Вот, нам главное, чтобы... Ничего не делали. Вообще ничего не Просто честно я говорю, если даже не получится, хотя уже получилось. Да. Да, а ветер будет наоборот сейчас, здесь, видишь, поддувало. Ну, что-нибудь пока немножко. Вот, тогда сейчас мы по стаканам пойдем, сейчас что-нибудь поднаберем
там, да? А, ну вот это не сырая. Все тогда. Сейчас тогда, чтобы бумажечки. Так. Ну, кстати, оно уже горит, не бумага хотя бы там. Все, нам главное сейчас просто нормально все, чтобы это шло, чтобы дальше... Хотя бы угли, да? Потому что на углях... Вот это да, это на самом деле... Хреновые мы выживальщики. Опять, да, там все пошло по жопе? Да. Ну, блин, знаешь, там сейчас тление с дымком сейчас. Ну, там уже жар есть, да, хотя бы? Жар есть, да, тепло есть. Если уже Щас. чистим, хотя бы подогреем. Если не пожарим, то хотя бы подогреем. Да. Не пишите сразу где-нибудь в комментариях, потому что мне смешно. За Я что, же, да? я, знаете, я ожидал там вообще там... Ну, знаете, ожидания, конечно, да, бывают. Всё, Да. потухло. Ну, сейчас попробуем еще что-нибудь накидать. Чё сделаем, все, не бумаги, ничего больше. Может быть, хотя бы вот эту штукенцию? Ну, коробок, да, пофиг. Как тарелку мы будем, знаешь, мы на этих будем просто этих брать, и все. Так-то. Тара у нас же есть. А, нет! Вот. Все, он просто ветер, сейчас надо просто сейчас ждать. Вот. Еще место. Все, хорошо, здесь поддувало, потому что хорошее. Все, ладно, тогда сейчас попозже включимся. Сосисончики здесь какие-то вот такие вот. Я тоже, да ладно, нормально, я тоже. Сейчас про это. Все, пошло. Сейчас единственное подкидывать, тогда мы сейчас Да, сейчас тогда. Я просто весь на суете. Я прям в костер лезу, да? А чё? Вот эти, кстати. Все, я пошел тогда исследовать, да, тогда? Все, я пойду тогда сейчас посмотрю еще какие-нибудь сухие, ладно? Ты пока тут тогда. Я тогда посмотрю сейчас, потому что надо быстрее. Так. Блин, погодка главная здесь. Прям разыгралась. Мишаня там. С этой щепочницей. Так, ладно, я не знаю, что я тут бегаю с камерой. Я просто не знаю, где взять тут нормальные такие ветки, как... А, ну хотя у нас, в принципе, есть, да? Так-то. Если что, вот эту штуку подожгем. У нас больше нет. Вроде уже блогер. Знаешь, такой? Я? Да, как будто с волнением. Я волнуюсь, что костер, потому что я так хочу, чтобы, блин, поесть уже хочу, чтобы все получилось. Я из-за этого волнуюсь. Я не волнуюсь камеру, вообще мне не страшно. Чего волноваться? Ну все, главное, что все горит. Уже бумаги с толком. Так. Да, барбекю. На углях, а на костре сделать. Да. Сейчас тогда мы здесь танцы с бубном потанцуем еще, да, немного. И все, и вот тогда у меня барбекюшница. Сейчас тогда я буду сосисочки, да, устанавливать. Все тогда. Штативчик сейчас все поставлю. Наконец-то мы уже начали готовить. Хотя бы вот такую партию уже, да, хотя бы хоть чуть-чуть. Вот, единственное, у меня здесь проволока куда-то ушла, убежала. Вот, но я думаю, нормально. Переворачивать их теперь будем следить, да? Я тогда сейчас радио включу. Ну вот как-нибудь поставлю. Камеру сейчас на штативчик, у меня тут штатив. Ой, не знаю, что я сейчас наснимаю на самом деле, потому что прям вообще вот кипиш прям максимальный. Вот. Но, блин, тем делом, да, кипиш, а все разожглось. И к тому же спасибо Михану. Михан прям следит сейчас, да, за костром. Да. Вот. Передай что-нибудь подписчикам там привет моим. Здорово, подписчики, все подписывайтесь на его канал, на мой канал, все ссылки будут в описании. А, это так технично. Я, кстати, не знаю, что он там, но он что-то там снимает. Ну, я оставлю, Да ладно. просто будет, чё. Оставлю, да, оставлю. Так что вот. Я его прям по лицу, блин, по лицу вижу то, что ты хочешь кушать. Я тоже так-то дома, ну просто, блин, смотри, они уже... Переворачивать, мне кажется, можно, они сейчас задымятся с этого будут, да? Сейчас еще, наверное, да, еще? Ну, хотя, знаешь, здесь угли, а? Они не падут, сейчас можно перевернуть? Да, только аккуратненько, ювелирненько. Оп, оп.
О! Ну ладно. Ну слушай, ну здесь-то ничего такого, думаю, да, Да, если... пойдет, сложа бы. Нет принципа. Все тогда. Сейчас тогда, наверное, сейчас радио надо будет доставать. Когда уже, наверное, будем кушать. Сейчас, типа. Да тут еще надо, знаешь, тут еще какая тонкость. Тут надо будет антенну сейчас развешивать. А, туда что ли? Да, ну я не знаю, залазить я вряд ли буду. Я залезу. Давай я залезу на то дерево, снимешь меня как-нибудь? Всё? А, ты как такое? Ну нормально, попробуй Там ты залезть. не залез, залез выше. Почему? Потому что я высоко. Я тоже. могу хоть до самой верхушки. До верхушки. Вызов принят. Чего? Кстати, если чё, Нет, на верхушке не надо. почему? Не, я верхушки не люблю. Я с третьего этажа на дерево залазил максималочку. Я примерно так. Слушай, что думаешь? Оно сейчас коптится, да, будет? Оно сейчас жар. Смотри, оно жар там. Да, да. Видишь, все. Ну не то, что коптится, я имею в виду, а жар то, что он, видишь? Следующий партия. Да какая следующая партия, ты что? Они уже готовы почти. Какие По готовы? факту их можно есть целиком, типа, это же не мясо. Ну мне просто нравится, когда все подрумянено, надо все, что прям, знаешь, Да? да, надо прям все сразу прям сделать по-нормальному. Но они уже как выглядят аппетитно. Ну, я тебя чую. Вот. Давайте перевернем, попробуем. Еще раз. А, она сейчас это опять упадет. Подожди, дай палку. Слышишь, ну ладно. Я знаешь, что думал? Может, Давай, давай, я сейчас палку держу. Давай. Ты знаешь, как будто бы в большую печку с этой кочергой или с чем. Ай-яй-яй. Поймал. Ну слышишь, она прям ковыряешь. О, не, надо еще обратно. Они, смотри, они не пропеклись. А, ну да, с есть. корочки, охота корочку. Так. Это максимально, это вообще максимально круто. Ой, все, окей. Может, жара типа недостаточно? До жара достаточно. Я вот сейчас. Сейчас, подожди. Так то вообще быстро делать. А, потому что, видишь, одна где стоит. Поэтому Да. вроде- Мы сейчас будем, знаешь, вот так вот немного. Ну, вот так, потом вот так, потом вот так. Все. Ну а как еще иначе? Да я первый раз с этой у меня щепочницей. Как его? Готовка. Че? Да тут мусор, там посмотри, там пивные банки. Это вообще капец. Че, ладно? Не мусорить. Да, это правильно. Никогда. Только ты на стол прям не клади вот сюда куда-нибудь. А, да. Все. А вообще, можешь, знаешь, как сделать? Я пока буду тут антенну всякое делать, ты можешь сесть на столик и вот здесь прям подкидывать, за костер А ответственный я будешь. сейчас Да, а у меня я пока радио достану. Вот, кстати, мой фонарь, конвой, который я в этот брал, в штольню. Я, кстати, фонарь тоже взял. Какой фонарик? Ну-ка. Давай. Оба! О, что это? Это где ты? Это велосипедный. Нормально, так, ну-ка. Ну, типа, он не особо яркий. А вот мой радиоприемничек. Подсветка. Подсветка. Искусственная подсветка, да? Слышишь, но оно вроде как там жар есть, да? Согласись. Жар есть, конечно. У нас Она- средние пропекутся максимально четко. Да, снимай тогда. Или знаешь, как я думаю, сейчас, наверное, тогда сейчас они, смотри, там уже мало, там уже надо сейчас больше подкидывать тогда. Смотри, там вообще ничего нет. Кстати, да, согласен. Там надо сейчас попозже тогда сейчас радио, сейчас попозже. Да, окей, давай сначала найдем что-нибудь. Да, найдем, потому что... Ой, я сюда песню... А вот щепки-то, они сухие, наверное? Давай! Я сюда песню, кстати, да, я сюда песню из деревни дураков поставлю. Знаешь, как мы готовим? Конечно. А только реально У меня без... есть должна музыка эпичная, типа дым такой. Да-да-да. Не, это абсолютно. Все, они уже почти все протлело. Нужно было, мы свой дурака сваляли, нужно было сразу туда много закинуть этих весов. Да. Ну чё, как тебе сосисоны? Не пропеклись. Да понятное дело, что не пропеклись. Что делать дальше? Чё? Что делать дальше? Я не знаю, мы вот эту херню пытались поджечь. Еще Ну. этот пепел хрустит. Пепел хрустит на ней. А не за это, кстати, более соленый ставим. Чё, тогда радиоэфир будем слушать? Тогда хотя бы от этого кайфанем. Как вариант. Да. Сейчас тогда антенну закинем. А Тогда я с этим что делать? ну, доедим сосисочки. Я просто что-то не очень вкусное. Из-за того, что не доделал. Ну, поищем что-нибудь. Ну, бумаг надо было, наверное, побольше взять. Я думал, ты побольше... А, стоп, ну вот эти вот... Как это, береста ж, да, называется, по-моему? Береста. Может, попробовать с нее? Давай. Да, выживальщики из нас, конечно, еще... Да. В общем, сейчас будем пытаться что-то делать, А, потому ты что... это не снимал, что ли? Не, я не снимал. Не, я выключил. Что сосисочки у нас отдыхают. Понимаешь, надо маленькую биться, но ты работу потратить. На эту, что ли? На Да. щепочницу? Конечно. Это не в щепочнице дело. Щепочница сделала свое, там поддувало, все окей. Да. И проблема в том, что сейчас, во-первых, сырое, во-вторых, еще ветер все равно, да? Вот.
Летом по-другому-то было. Ну, сейчас будем уже... Что ты говоришь, пацаны что-то делали как-то ты там к ботинкам? Тут что-то правда? А, это фигню. Короче, в 90-х, знаешь, стреляли они, типа... Чем стреляли? Чё это лицо? Короче, знаешь, типа, домовухи делали бомбочки и так далее. Дети, да, 90-х? Да, с порохом. И, короче, им нужно было как-то поджигать. В общем, они вот к этой штуке, как она называется, подошва, Ну. подошве, и клеили, и типа, и спичка так поджигали. Вот, типа, спички с собой носили, чтобы ни коробок, ничего не носить. Вообще жестко. Интересный факт из 90-х, кстати. Что, ты уже сделал, да, свою аппаратуру? Нам надо будет сейчас этот Мы поджечь. сейчас не сможем, скорее всего, поджечь. Да не сможем, я понимаю. Просто уже, знаешь, это уже эти, Да. как его... Бедные. Да. Ждешь сначала? Пробуем. Что ж. Сейчас сначала я, потом ты. Ой, я тебя прикрою, как-то прикрываю, все. Прикрываю. Чё? А чё ты? А чё ты? А чё чё ты? Давай. Они ничего, нормально разговаривают. О, да блин. Слышишь, она тебя эта сосиска послушалась. Кайф. Не, слышь, я сейчас туда засуну, там все Слушай, а вот там смотри, а там, блин, что-то, там А. шишка горит. Что-то есть там. Давай, знаешь, вот эту подожжем лучше. Что? Вместе со спичками. Вот. Давай. Так, это что, это кофе? Не, ну давай, сюда просто клади. Вот, сейчас хотя бы, чтобы спичечный коробок. Еще, ты даже зажглась. Давай. Слушай, ну что, ты эти сосиски будешь есть? А ты? Я не уже знаю. одну съел. А? Я одну съел. Сними-ка твой- меня, давай. Контент, давай. Контент. Теперь Да твоя что очередь. здесь такого-то? Я за 25 рублей сосиски ел, нормально все было. Так. Тут такое в том, что типа из-за пепла они хрустят теперь. Слышишь, ну ни хера. Ага. Нормально. Не, ну хотя бы знаешь, хоть что-то попробовал. Ну да. Припек есть вообще. Я тебе о чем? Но дымной запах есть, вот дыма. Да ладно, пойдет. Да. Итак, Хотя я думаю, в принципе, думаю, что мы их все сделаем. А так получилось, что нифига. ну ты домой заберешь. Вот А. сколько у них срок годности, сколько они вообще? А я не знаю. Смотри, Ладно, они значит, вроде мы- до 15-го. Знаешь, мы немного не угадали, мы немного поторопились, наверное, с костром. Сейчас, наверное, все-таки. Да. Ну, нет, для опытных супервыживальщиков, конечно, да, там для них и в воде они могут поджечь, в океане, наверное. А. Ну, конечно, образно все говорю. Ну, тогда радиоэфиром насладимся. Да. Тогда все. Пусть у нас щепочется, мы тогда все сейчас будем, да, ее Да, чистить. её не еще раз, у нас есть еще одна спичка. Мы еще одной спичкой попробуем. Последний шанс. И будем Хорошо, то, закрывать. что все-таки я дома поел. У меня также такая ситуация. Не, с другой стороны, если бы мы были голодными, мы бы их просто так съели. Так-то да. Ну, знаешь, прикол в том, хотя бы чуть-чуть костерочка. Да. Я хотя бы заснял. Ну, там заснялось Так, то да, костерчик, да? конечно. Хоть что, хотя бы хоть какой-то. Бумаги ты мало взял, конечно. Да, надо было больше брать. И спички тоже нужно было больше брать. Но кто же знал? Что, пусть тогда здесь все остается. Да, давай. Вот. Ладно, тогда, может быть, в апреле еще сходим, может быть, попозже, может быть, летом, может быть, мясо, да, пожарим что-нибудь, сосиски, тушенку. Слышишь? Слышишь? Гречку, да, можно, наверное, на ней что-нибудь Гречку зачем? А ты гречку жарил тогда? Не, не жарить, я говорю, приготовить на ней, там можно же, наверное, гречку. Да. Тушенку с тушеночкой, что-нибудь такое, можно же здесь приготовить, я уверен. Можно просто тушенку разогреть здесь. Мясо. Ну, мясо, я насчет мяса не уверен, то, что это штукенцы. Ну, хотя почему? Костер же. Да, Только костер. нужно постоянно этих щепок подкидывать и все. И все. Ну, это сейчас проблематично, а летом, я думаю, это вообще никак. Всё, смотри, вот эта фигня, она горит, дай бог. Козерог, смотри. Ну, Ну, так вообще офигенно летом будет. да. Тут ничего не поджечь. Ну вот здесь будем делать нормально. Да и не только здесь, разные места. Да, Просто ну, в плане, да. типа, где земля, а не... Да, где я... песок тоже можно. Да, так что все, тогда мы сейчас я буду антенну тогда сейчас как-нибудь там закреплять и послушаем эфир. Ну все, Да. благо я с собой взял кока-колочку. А.
понимаешь, что трэш переводится как мусор? Я знаю. Ну ладно. Вот он, радиоприемник. Все, я зарядил. Все, круто подготовился. А сосиски у нас приуныли, к сожалению. Вот, она мне вчера, кстати, щепочница приехала, я уже говорил, не помню. Ну ладно, приунылые сосиски. Ты сейчас прям антенну чуть не задел. Вот, кстати, можно Я вообще-то зател ее. Задел, да? Да, немножко. Вот и наверх она найдешь. Ладно, тогда. Руки мы помыли в том ручье. Талая вода. Вот, ну и теперь что? Портфельчик радио берем вот так вот. Рано все-таки мы открыли сезон, да, вот именно готовок, наверное, не знаю, для нашего опыта, так скажем, в костроведении. Ну, да. Или Ветрено еще сегодня. Если бы ветра не было, было бы вообще Было бы шикарно. круто, вот сюда вот. Я тоже, кстати, башкой ударился об эту фигню. 20. Ромка, день добрый, приветствую. 59 плюс 20, Игорь Павловск. На приеме. Павловск, город Павловск. Всем привет, друзья из города Павловска. Да. Не, Павловск, он вообще везде есть. И Воронежская область, и... Город Павловск? Да, он есть и, по-моему, даже где Питер. Они в каждой области, наверное, по Павловску. В смысле? Я тебе серьезно Город говорю. в городе? Нет. Вот область есть, например, у нас Самарская область, даже здесь много всяких разных городов. Ну. Так и там, типа, вот, например, вот в Воронежской области есть Павловск. Где-то, например, Деревня еще... типа, да? Ну нет, маленькие города, не деревни. Да, не понял. Ну, типа, ну, допустим, в Тольятти есть Тольятти, допустим. Еще Нет, Тольятти, у нас здесь есть еще Кинель, например. что такое? Не знаешь? Сызрань. А, ну, сразу. Ну так же. Сырзань. Сыр занимает. И наша соединится. Туда будет половодье. А когда наша пришла, отойдет, ничего нет, Сереж. Неплохо, 22 градуса. В общем, балдеем, Серега, прием. И унылые сосиски вот эти. А я вот честно говорю, я прям плачевно смотреть на это все. Хотя ничего такого так-то. Передай привет всем. Привет. Блин, знаешь, мне очень смешно с того, что мы с таким энтузиазмом сюда пошли, типа, о, сосисон, атмосфера. Пытались по 3 часа разжечь. Вот. Сейчас что-нибудь подсниму. Так, короче, я снимаю что-нибудь. И, в общем, что-нибудь еще комментирую, в общем-то. Вот. Снимаю Диму, как он пьет. Давай, давай. Талая водичка. Талая водичка. И Димон пьет тоже. Испытываем? О, что ты хочешь? Да нет, я не хочу, в принципе. Может быть, аквабоксиком? Аквабоксиком заснять что-нибудь там, талую водичечку? Я просто аквабокс, я что-то как-то про другое подумал немного. Аквабокс. Ладно, пошли. Сейчас, может, реально что-нибудь заснимем, потому что... Ну, знаешь, давай еще туда потом прогуляемся с радиоприемом. Когда все соберем, чисто так... уже, По знаешь, этому? Туда Ну, дальше давай. прогуляемся. Где мы инвертор? Ты видел видео, где мы инвертор с Богданом тестируем? Ну Я, все. кстати, губы, знаешь, в этой... Да такие сосиски хавают. Там не то, что пепел. Ага. Не, блин, мне... Но только реально не пишите, там вы не умеете разжигать. Нет, хотя, ну, в принципе... Тут ветер. Тут ветер, Да. все сырое, мы не прогадали. И мы не Мало умеем розжига, разжигать. Мало розжига, и мы не умеем Да. разжигать. При этом, Не я пишите, мы это и так знаем, как думаю, мы бы. это и так знаем. Да.
Морзе. Ты можешь это расшифровать? Ну, если бы знал, то да. Я не знаю азбуку Морзе. Ну как, знаешь, прям... Подожди, попробуй там на видео, ты же все сейчас снимаешь. Ну, На видео типа сделай, что... через прогу, да? Да-да-да, типа? перевод, что типа было на самом деле, говорю. Ой, я пробовал, там, по-моему, платная прога, не знаю, ну... Не, попробуй сам перевести, типа, тире, точку, тире, сам это вычисли. Ой, мне это так быстро, мне кажется, сколько знаков в секунду. Ну, всё равно, да. Давай. Круто же было. Наши две сосиски есть. Мы их, типа, еще не съели. О, слышишь, смотри, английская речь. Да, это вообще иностранцы сейчас. 5-9 Club. Ты знаешь, что такие вообще радиолюбители? Понял уже? Да. Ну это же те люди, которые увлекаются, как бы, знаешь, радиосвязью, которые вот, например, у них трансивер, они могут в лесу так же, как мы, выйти только с трансивером, и они общаются между собой, проводят связи, и им это нравится. Просто прикинь, то есть ты не просто банально через интернет просто общаешься, написал сообщение, а часы... 045 без изменений. Давление 737. Воркута 10:00, 150 градусов, 4 хороший, минус 9. Волмут, это самолет Волмут. Я правда не знаю, кто здесь, потому что здесь разные. Здесь и Новосибирск работает, и... Вчера 10:00, 40 градусов, 4, видимость более 10. Незначительный 900, минус 0. 1010, 210, давление 752. Челябинск 11:00, 8 градусов, 5, видимость более 10. Незначительный 1200, минус 2. 1009, 1009, 4045, без изменений. Давление 750. Суточный прогноз Сыктывкара 9:03. Сыктывкар метео. 150 градусов, 6, 14. Видимость Сейчас мы... 10. складываться. Не, ну тут красиво, да? Да. Прям очень красиво. В общем, офигенно, мы сегодня поехали сосисок, прям такие, блин, прожарились. Поели одну сосиску, съел и все. Я? Хватит, да. Да, я одну сосиску съел, потому что ничего не получилось. Печально. Мгм. Так, сейчас. Оп. Ну, вот так чуть сделаю. Сейчас надо будет антенну демонтировать. Немножко эфира убрать. Рожек, я не знаю, ну вот это, наверное, мусор, да, надо вот эти вот. Нет, типа, это же для розжига, оно все пригниет потом. Оставь просто. Не, вот это в мусор, я думаю, надо. Так оно пригниет. Но вот здесь Много. все равно, ладно. Окей. Может, напоследок с последних этих попробуем, ладно. Да, а чё, толку-то? Прям сюда, да? Куда? Ну, в воду. А зачем воду просто положи, да и все. Разница. Да, обычные ветки, да? Угу. Все, теперь надо будет аккуратненько сюда все сразу. Оп, да. Ну еще так обобью, потому что это... Смотри, как Да. балдежно. Это поверхностная закалка. Да-да-да. Сразу кейсер издалека видит. Я думаю, мыть ее, наверное, не обязательно. Почему? Ну, я не знаю. Не, я просто... Я почистил. Я почищу, да. Сейчас взял выводчик опять. Давай. Наверное. Кто? Ну, сразу же брать, а потом Давай. руками ничего не брать. Давай. Значит, вид от третьего лица, кстати. Вид от третьего лица.
тогда сейчас куда пойдем? Примерно туда куда-нибудь, да? Туда. Я не знаю, но у тебя ноги промокшие, куда тебе идти? Так и чё? Тебе вообще пофиг, да? Не знаю, мне когда ноги... Я не заболеваю. Оп. Не пойму, когда уже зашли сюда, я уже в лужу вступил, какая разница? Ну там ты здесь прям пошел вообще как этот. Да, там не глубоко было. Все. Типа, они смотри, видишь, типа, да покуда оно было? То есть оно не прям глубоко. Не прям. Тогда давай опять я полез на дерево, да? Давай. Если я отцеплю. Чик. Давайте, я тебя сдали с ним. Мне сейчас еще надо будет джойстик дома подключать к компу. Да. Кстати, Кстати, все в одном можешь сделать. что, Ну, типа и джойстик, и это. Как бонус. Как ты его подключаешь, как распаковываешь. видос? Да. Как говорится, контента много не бывает. Полез. Ты сейчас такой, наверное, Мишань, ты сейчас, наверное, такой, знаешь, Чё? типа это. А. Я выше могу, да? Тогда. Так а зачем выше-то? Сам сказал, смысла нет. Переводит. Лучше тогда, ты знаешь, целую большую тогда книгу такую взял. Все, штативчик тогда убираю я. Вот. Мгм. Ну знаешь, я скажу, блин, все равно круто. Ну да. Вот еще если бы Богдан бы был, ну, вот я бы тебя познакомил с ним. Было бы круто, да, троем? А у него велик есть? У него был, у него его украли, прикинь. Капец. Прикинь, украли. Я Прикидываю. правда не знаю, как он так это допустил. Да потому что, типа, велика очень легко украсть. Особенно если, знаешь, типа, обычные вот такие намотанные, которые... Короче, как прикрепляются. Их, типа, кусачками перекусывают, и да и все. К этим, да, к тросикам. Да, цепные нужно. А цепные они еще более-менее. Давай-ка я сейчас откручу. Все, это значит, сейчас надо еще стол собирать. Мгм. Подожди, а у тебя эта штука открывается? Какая? Да. Там аккумулятор, А, там гнездо для зарядки. я думал, там это, которое, типа, открываешь, там можно, типа, это Дисплейчик. посмотреть. Да. Не. Я бы давно бы его использовал. Нет. Да, Такого было бы круто. нету в наличии. Ну, дисплейчиком, мне кажется, дороже будет стоить гораздо. А там, по-моему, есть какая-то фича для этой камеры. Что-то ну, не фича, но специальная, короче, штучка такая. Ну, там уже... Знаешь, что к этой камере можно, я знаю? Вот на Sony, помнишь, я тебе говорил про телефон? Его, короче, можно подключить, и, типа, он будет прям точно показывать, его прям рядом, как и что он снимает. То есть его прям транслироваться в прямом эфире. Куда транслироваться? На телефон сразу. Так у меня есть такая, я же говорю. Я просто Есть? ей не пользуюсь, потому что мне... Нет, но смартфон- типа в про режиме ты можешь настраивать, короче, ISO и так далее через эту программу. Я знаю. А у тебя уже она есть У прям? меня была она на том телефоне, я просто... Ладно. Да, держи. Она аж отвалилась. Вот этот человек, я не знаю, об эту ветку уже я раза 3, наверное, шарахнулся. Нет, а прикинь, реально, если бы вот мясо мы с тобой жарили. Хоть есть как бы разные, да, медиум, рейр, прожарка разная же есть, медиум, рейр. Но я тебе так скажу, то что одно дело, там, как медиум, рейр, это, по-моему, да, недожарено. Или, ну, мясо, там же стейки есть разные. Прикинь, если бы мы мясо с тобой жарили. Ну, здесь не пойдем, может, нормально дороги пойдем? Да-да-да. Я что-то это. Это вообще, ну, сырая сосиска-то нормально. Нет, сосиска хотя бы, знаешь, она хотя бы немного костром, она хотя бы немного дымом пропахла. Уже хотя бы, у меня уже вот вкус хотя бы хоть чуть-чуть. Хоть она не пропеклась, она не сочная, она вообще ни рыба, ни мясо. Я кетчуп забыл купить, ты же сказал кетчуп взять. Вот с кетчупом залетело бы. Да, С кетчупом зашло бы, блин, да. сказала, я прям всем головой. Ну ладно, чё. Главное, вспомнил, когда уже все. Ты не напомнил. Пофиг, ладно. Не, я тебе сказал, чем я тебе каждый раз напоминаю. Нет, ты сказал, но просто... Босс, типа, все взял вообще. Там А, ну пофиг, в следующий раз. Вот. магазин, ну, магнит или что-то. Вот мы идем по дороге. Здесь, кстати, раньше деревья, блин, были, прям много деревьев здесь было. Да, вырубленная.
В общем, выкинули мы мусор, все, идем обратно. Вот здесь, конечно, блин. Я не знаю, видел ты видослед, где мы с Богданом тестировали инвертор. Там прогуляться, там классно. Мы фоточки поделаем, да? Берем. Ну там чуть дальше березок. Но здесь вода. Вот, смотрите. Ну хотя, ну пошли, ладно. Не-не-не, не пошли, не пошли. Я не пойду. Не пошли, не пойдем по сокращенке. Рано мы что-то открыли сезон. Ну, знаешь, это можно, да, назвать то, что мы открыли сезон как-то жаркий. Не совсем удачно. Плюсовая температура, почему бы не открыть? Почему бы и нет, да, вот мы так и подумали. Но все же все равно не совсем удачная. Ну, сосиски хотя бы с дымком, хотя бы чуть-чуть вкус дыма хотя бы. Хоть прям чуть-чуть. Да. Ну, я имею в виду, понял ты. Ну да, аромат. Аромат, да. Вот. Так что вот такие делишки. Здесь, кстати, тоже красиво. Ель белая. Сейчас просто не мог, как бы, я не подрасчитал то, что все-таки сейчас щепки сухие. У нас почему все не получилось-то? Потому что щепки сухие, их мало, сухих щепок. Щепочница вообще охеренная, мне очень нравится, так скажу я. Вот, но проблема... Это чьи следы? Что? Чьи следы? Согласен. Хера себе лапа. Ну, про что я там говорил? Говорил я про то, что как бы сейчас все, я немного как-то что-то прям на этот момент прям вообще жестко закрыл глаза, то что сейчас все равно мокро, вот. Но я как-то думал, я смотрю щепки, я не думал, то, что прям вообще так будет как бы разгораться, прям все уныло. Вот, как-то думал по-быстрому все. Сейчас максимум, что можно разводить, это, наверное, да, мангал большой, дрова. То есть щепки, они быстро сгорают, а их мало сухих. Мало сухих щепок. Это все-таки больше летом, это прям, наверное, вообще круто. Не, наверное, а круто. Оно сгорает, там угли, да, там угли, они как бы это просто подкидываешь, ну, угольки от щепочек, все, то есть огонек. Это что, ножик нормально взять? Типа щепки можно просто стругать их самому. Щепки можно, да, но у меня есть ножик, но он не такой маленький, как бы. Не, у меня есть побольше. Ну, значит, ты его возьмешь тогда, если что, в следующий раз. Вот, если, конечно, мало ли, там, не знаю, когда соберемся еще, честно, ничего не могу говорить. Вот. Надо, когда все растает, да, уже вода вся уйдет. Вот, а пока талая водичка, пока это вот так вот. Потому что щепочки это более, это более, наверное, для летнего такого вот вайба. Для лета больше, потому что реально я не подрасчитал. Того, как бы, я знал, но я не думал, что реально прям так щепки будут, это прям уныло все так будет. Плюс еще ветер, кстати, как назло стих. Оно перегорело. Ветер как назло стих. Но ничего. Вот здесь мы уже подходим к месту назначения. Смотри под ноги тоже. Хотя тебе уже тебе уже, да, не остановить. Тебя уже тут это... Ну, красиво, красиво. Кстати, ну вот плюс еще береста хорошо горит. Береста, я думаю, хорошо горит. Забыл. Но она вся все равно мокрая, вот она мокрая. Рано. Но, блин, открыли сезон. Хоть чуть-чуть костерок, да, хоть чуть-чуть запашок костерка. Так что я считаю, удачно открыли, несмотря на то, что это не совсем получилось все. Здесь аккуратнее, вот прям вообще красотища. Здесь вот. Вот оно. Местечко. Не, ну мы что здесь, ты хочешь здесь остаться или мы... Сейчас я тоже пошли. Ну я думал просто прогуляться здесь, вот, может туда дальше. Или здесь постоим немножко. Вот не мог, наверное, да, наверное, домой. Нормально? Не, подожди, сейчас. Может тогда здесь сбазируемся немножко? Тебе еще послушаем, правильно? Да. Давай. Все, тогда давай. Сейчас. Стол у тебя... А, стулик у тебя. Точнее, не стулик, а это штатив. Все, вот сюда, да, куда-нибудь? Все. Пироги. А там главное просто его разложить, ничего сложного нет. Разложить и вот эти вот, видишь, вот эти вот штучки, сюда оттяжки вот в эти. В смысле? Ну, для того, чтобы стол держался хорошо. Что? Ну вот видишь, вот эти вот веревочки. А, И их, да, за вот эти вот Все, сейчас, на саморезики просто их. И все. так? Не, у тебя обвязался здесь.
Смотри, немножечко. Вот так. Вот так вот и... И вот это вот саморезик. Так, чпонь. Теперь давай это, пока ты его будешь держать. Нет, здесь тоже живописное местечко, да, такое? Одной рукой неудобно. Давай я буду камеру держать. Да ты уж держишь стол, ладно, давай ты камеру будешь держать. Еще и камера. У меня еще и радиоприемник, плюс я держу. Что с этой стороны? Так, здесь вот получается чехольчик. Чехольчик. Флаг. Флаг, да? Да. Оп. И по оптике. Второй. Вот он. Раз, два, три. Раз, два, три. А что это ты настраиваешь? Частоту настраиваю волкодером. Вот почему это что такое? А? Вот это что настраивает? Частоту. А вот это? Точная подстройка SSB. Однополосная модуляция. Видишь, тут у меня USB, А? то есть вот. А это громкость. Ну это громкость-то понятно. Азбука Морзе. Было бы круто ее уметь читать. Вот прикинь, да, перевести вот так. Здесь, кстати, транссиверы. Они, радиотелетайп есть такая, это вид связи. Даже, ну да, вот, и там, короче, есть такие транссиверы. Транссивер — это рация. То есть это, вот у меня радиоприемник, он только принимает. А транссивер, он может принимать и передавать. И там прям, вот когда ты принимаешь такой сигнал, он прям пишется. Прикинь, там прям на дисплее. Ну круто. Где-то грузовой фронт. Хорошо, спасибо, на Самару здоровья, и если вопросов нет, до встречи. Кто-то- Вот видишь, как полезно, можно услышать Все, реально. пошли домой. Вот прикинь, ГГ Все, сейчас нам ГГ будет. 40 радио Ульяна, 3 Сергей Харитон. УВ-3, Кирилл, знак, спасибо большое. Добрый день, доброе здоровье. 5-9, Юра. Снег будет. И дождик, вот сейчас опять снег пошел, до этого прекратился. Снег вот так вот немножко вот повалил кругами. Вот снег немножко лежит, ну, так представляю. Ради любителей. Снега немного осталось. Ну и басмурновато так, басмурновато как-то. Например, А где это, интересно? Догадайся. Не, ну не только же у нас, откуда, интересно. Мне на облака прям вообще. Смотри, Анна Ивановна Сидорчик. Юрий, 5-9-15. Конечно, удобно, Краснодарский край. Имя Краснодарский моего край. Иван Прием. Сказать. Радио, это понятное дело, я даже не буду про радио говорить. Мне оно очень нравится, вот эта вся тематика. Радио, вылазки, я даже не буду про это говорить, там понравилось мне или нет, потому что я как бы и так про это даже не буду говорить. А про саму вот эту вот щепочница огонь. Но единственное, да, сосисоны получились. Сайдик по поводу... Чего? А, джойстика? А, и джойстик мне сегодня приехал. Может быть, что-нибудь сниму, я не знаю, там как мне джойстик, что. Вот. Обзор на джойстик длительного. Ты же за меня все так обговорил. Конечно. Если пришло, значит нужно снимать. Ну ладно, все, давай тогда. Давайте. Пока, ребят. Ну что, увидимся. Надеюсь. Надеюсь, да. Ну все, давайте, всем пока.